Здравствуйте, друзья! Добро пожаловать в Escape from Tarkov. Сегодня день 12, пути со дна. Продолжаем прокачивать убежище и персонажа. Всем приятного просмотра. Убежище. Что тут у нас готово? У нас водосборник второго уровня уже готов. В производстве у нас готов кейс для магазинов. Здорово. И 2 пороха. И факи. Для 3-го уровня. О, можно докупить все это добро. Заряжаем санузел 3-го уровня. И еще пару шлангов на производство ставим. И на горностая патроны себе заряжаю. Страховочка, страховочка. Пришло добришко по страховке. Места пока не особо много. Ладно, потом заберем. Так, ну что, сегодня я займусь... Сегодня я продолжу, точнее, выполнять Тарковский стрелок, часть 4. Мне нужно владение совершенствовать снайперскими винтовками. И путь выживальщика хладнокровный планирую сегодня доделать. Пойду делать в лес, потому что у меня есть задание от терапевта, планы снабжения, забрать на лесопилке папку. Но буду я ее сдавать не терапевту, потому что здесь штраф за провал всего 0,1, а у меня запас лояльности огромный, я уже на 4-й уровень нафармил, плюс еще лишних остается. Поэтому мы будем сдавать своего рода саботаж. Эту папку, которую найдем в лесопилке, будем сдавать ее лыжнику. Так как у лыжника прибавится 0,3 целых лояльности, у меня 0,4 требуется только для 3-го уровня. Так что, если мы получим штраф за провал, мы потеряем 0,3, а учитывая то, что у меня 0,3, то практически с нуля придется мне прокачивать снова лыжника, а это недопустимо. Так что папку с лесопилки обязательно сдаем лыжнику. Навык владения снайперскими винтовками, в принципе, тут 2-3 хороших рейда с снайперками, и все будет в ажуре, ну ладно. Перелом имеется, значит, не будем терять возможности, и отправлюсь в лес. Постараюсь найти какого-нибудь ЧВК, чтобы его подстрелить. И возьму с собой шину на тот случай, если удастся его подстрелить. Но если не удастся и будут заканчиваться, например, медикаменты, то я все-таки залечу перелом. Чтобы не мучить ни персонажа, ни самому не мучиться, потом пойду на завод куда-нибудь с каким-нибудь переломом и буду там доделывать, как делал в предыдущем выпуске. Итак, беру с собой Мосинку с оптикой, с глушителем. У меня это все добро имеется. Патроны. Хотя патроны мне можно и ЛПС-ГЖ, самое беспонтовое. Я же в голову буду пытаться стрелять. Ладно, мы опустошаем магазин, а с собой в рассыпную наберу патронов, чтобы мне... была возможность еще немножко прокачать навык владения снайперскими винтовками. Вот так мы это все сделаем, и все будет отлично. Шлем меняем глухой кевер на наушники и кулак. Вот таким образом. Бронеразгрузка есть, 1 ВОК есть, патроны, медицина. Ну, вроде бы все взял. Нужен будет еще ключ от ЗБ выхода от ЗБ-14 на тот случай, если он будет работать, будет досадно, если у меня не будет ключа, и я не смогу выйти с локации. Ну и эти ключи, которые на таможню в основном, тут я их, наверное, выгружу. Вот так вот пойдет. Возьму с собой еще, как дополнительное оружие, пистолет, пару запасных магазинов, заряжаю туда патроны. Ну и все, я готов, можно педалить в лес, день, все, что надо, застраховано. Достраховываем наушники. Можно идти. Ну, погнали. Да, погодка, конечно. Ох, а заспавнился-то я черти знает где. Я, короче, буду делать тогда выпуски с полными рейдами. Единственное, где будет перемотка, это в моментах, где я буду досылать патроны, либо откровенные какие-то долгие перебежки, но в лесу, по крайней мере в этом рейде. Я не буду его обрезать, вырезать, сокращать, чтобы примерно было понимание, где я появился, куда я пошел, так как люди писали в комментариях, что слишком уж много перемоток.
Давайте сделаем небольшой эксперимент и сделаем сегодняшний день полностью без каких-то перемоток и вырезок. И посмотрим, насколько это будет интересно. Заспавнился я у реки и иду сейчас в сторону южного блокпоста ООН. С южного блокпоста можно будет выйти к ЗБ-16. Буду держать путь тогда в сторону полевой базы МЧС. Там жирное местечко для лута и довольно открытое. Может быть, там мы найдем свою жертву и подстрелим все-таки ЧВК. Вот он, южный блокпост. И дальше вдоль края карты. Вот за этими сопками. А вон уже бетонный забор видно. За бетонным забором как раз открывается поляна, которая возле ЗБ-16 бункера. В сам бункер залазить не буду. Хотя можно было бы Лутецкого посмотреть. Но если там на МЧС полевой базе никого не будет, то я спокойно набью рюкзак всяким добришкам. Медицины там кучу можно будет найти. Там огромное количество еды и медицины. Патроны также можно будет подсобирать на вышках. И внизу. Погода не особо летная. Но мне с Мосинки попялиться хватит, в принципе, этой дистанции. Даже если кто-то дальше будет, я его увижу, то с Мосинки мне гораздо сложнее будет. У меня ж тремор. Руки-то ходуном ходят. Че это выцелить-то смогу? Сложно будет, сложно. Кто-то на мине уже. Прикол поймал. Но это в стороне, где у меня выход как раз на окраине, на ЗБ-14. Вот здесь в низине ЗБ бункер. А тут на сопке скала с ящиком. Но мне нужна поляна и полевой лагерь. Вот, сейчас мы отсюда попялимся. Сейчас мы все исследуем. Было бы убивать нужда ботов, было бы, конечно, гораздо проще. С этим тремором. Ботов-то поболее. И они-то на месте стоят, на открытом где-нибудь. Ну что там, показывай. Тишина. На первый взгляд. Приходится постоянно под таблетками лазить. Блин, а питья-то я с собой не взял, дурак. А зря, надо было бутылочку воды хотя бы взять. Тогда в самой МЧС сейчас забуримся, наверное. Сейчас где-нибудь позицию выберу. Посмотрю еще с этой стороны.
чутка ближе подберусь. Если будет тихо, тогда на саму базу залезу. Ну, локация вообще тишина. Один только товарищ на мине где-то подорвался. В районе ЗБ 14-го. Но был один всего взрыв. Выжил. Скорее всего. Ну-ка, давай попялимся здесь. Я не вижу никого. Блин, а жаль. Я думал, в начале рейда сейчас обязательно кого-нибудь тут встретим. Вот эта дорога проселочная ведет к ВСРФ как раз выходу. И там на ВСРФ любители посидеть в оптике, снайпера на скалах. Но так как погода не особо летная, вряд ли они там будут долго тусоваться. Это в солнечную ясную погоду прекрасно видно лесопилку с тех скал. А в дождик, конечно, ничего не разглядишь-то. Но глянуть, я думаю, стоит. На всякий пожарный. Не, я даже отсюда едва вижу. Только по силуэту, если определить. Хорошо, входим тогда на базу. Ага. А, понятно. Вот. На базе трется. Вроде один. Ох, опасно тут лазить. Сейчас такой же тип, как и я, ищущий на базе ЧВК. Подстрелить может меня. Ага, вижу. Готов. Навык же владения снайперскими сам себя не прокачает. Правильно? Возможность была, мы ей воспользовались. Что там у тебя, братишка? Ничего интересного. Ну ладно, тогда мы сейчас рюкзак набьем битком здесь на базе. Надо будет хавчика и водички надыбать. И медицины. Если будет еда, вода, аптечки и таблетки, а лучше какой-нибудь вазелин или еще один тюбик ибупрофена, то тогда можно будет хоть до конца рейда. Кто-то со СКС-ки щелкал там, слышали? О, вот и вода подъехала. БС. Ну, приятного аппетита всем. Уже 30 гидрации. Капец, я про воду вообще забыл. Еще можно жахнуть водичку. А, вот хот-рот лежит. Сухпай.
Еще бутылку воды найти. Я думаю, найдем сейчас. О, да вон там сока, вода. Да. Сока гора целая. Бинтик. Вот тебе и медицина, и фак. Армия России. Ништяк, ништяк, живем. Еще натрий хлор, офигеть. И шины. Прям знак сверху тебе. Все, и покушать, и попить, и подлечиться, если что. И еще подлечиться сверху солева целая. И переломы все тебе залатать. Так, СКС там кто-то шмаляет. Нескромно так. Это примерно на лесопилке малой, где времянка. Где-то или где КПП с джипом. Гризли лежит целая. Офигеть. Мне ее некуда класть. У меня и так и фак, и 2 солевы. Подлечиться хватит. Тут еще медицина есть. Медблок целый. Ёпрст, это еще сок. Давай этот выпьем тогда. Медсумки, аптечки. О, вазелин вижу. Нормально. Нормально. Ну все, тогда. Тогда дело за малым остается. Остается только выполнить квест. Полный рюкзак медицины, жратвы. Блин, зря он так. Без глушителя, с СКС. И причем в одном и том же месте наяривает. Он там ботов, что ли, раздербанивает. Ну все, пошли тогда на лесопилку. Будем смотреть, будем пробовать. Посмотрю, что там да как. Если светлоозерских штурманов не будет, то спущусь к времянкам, заберу папку. Пойду в сторону выхода потихоньку. Там как раз и посмотрим, может быть, этот СКС до сих пор будет. Хотя вряд ли. Есть вероятность того, что этот СКСер, он как раз и подорвался там на меня. И как раз в той стороне, в том районе был. Ну, конечно, глупо. Со стопроцентной вероятностью на это полагаться. Но, тем не менее, не исключено. Смотри, он до сих пор там сидит. Не, ну это капец. Может быть, это мой клиент? Таблетку надо обновить. А вазелин-то поинтересней. Он хоть и 6 всего использований, но он действует чуточку дольше. Во-первых. Во-вторых, гидрацию и энергию отнимает меньше, чем ибупрофен. Хорошая штука, хорошая. Вроде не вижу никого. Сейчас еще тут в центре посмотрю и за времянками. Хотя нет, времянки я отсюда не увижу. Где-то СКС. Там же на КПП.
Я не вижу никого. А как они спавнятся? Они с начала рейда спавнятся? Или тогда, когда ЧВК какой-нибудь подходит, они спавнятся? ХЗ, вроде тишина. Нормально. Тогда я спокойно зайду сейчас во времянки этих на лесопилке. 1, 2, 3 их называют. Не помню, в какой точно времянке под кроватью там папка лежит, но мы сейчас это все выясним. Главное, что здесь нет светлоозерских. Ну и вообще тишина вроде бы. Еще сок вижу. Заберем тогда папку спокойно. Ничего интересного. Давай хоть ключик какой-нибудь. Понял. Прям в наглую в открытую не пойду. Здесь за бревнами аккуратно по краешку, по краешку. Чтобы много внимания не привлекать, если вдруг там ЧВК какой поглядывает. Лесопилку. Показалось, что ли? Мелькнул силуэт, будто бы. Ух ты, мать твою. Это бот или... О, нет, это не бот. Ёпрст это. Хреново. Позиция у меня хреновая. Ну где вы? Хоть одного бы. А вот он. Светлоозерский. Стопудово. Бляха-муха, еще бот обычный. С тозом. Один готов, еще двое осталось. Рискнуть можешь? Спуститься? Бляха-муха. Не-не-не-не-не, такое себе укрытие. Ну, мать вашу. Не, здесь оставаться не вариант, они видят меня. Они в курсе, где я, походу. Хорошо, тогда это будет большой обход. Здесь с этой стороны неудобно, мне здесь кусты мешают. А с этих скал, что возле бревен, они легко там настреливают. Там тоже неудобная позиция, и спина совсем открытая будет. И фланги оба открытые будут. Короче, тогда сделаю так, сейчас обходочку большую через КПП намучу. Через КПП и со стороны воды, там где палатка, знаете, наверное, возле воды, вот со стороны той палатки, там скала сейчас очень удобная, на нее залазить не надо, там прям отличная стрелковая позиция. Попробую там обойду.
большому радиусу. По мне? Или еще кто-то подскочил интересный? Кто-то полюбопытствовать подскочил, видать. Вряд ли это по мне. Ну вот, я бы этот момент, если честно, вырезал бы. Либо перемотал бы, как я обхожу эту скалу. А потом народ говорит, что не совсем понятно, что да как. Поэтому ничего не будем перематывать. Посмотрим. Картинка, правда, будет сыпаться постоянно в пикселе. Из-за того, что я под таблетками хожу. Но ничего не поделаешь, по-другому никак. Хромать ходить я тоже не вариант. Не могу. Придется потерпеть. Такой вот уж квест. Приходится постоянно под таблетками ходить. Так, сейчас за этой сопкой как раз мы выйдем на КПП. Кого на горизонте, говорит. Что, правда, даже диких нет? Ну, тут как раз и наяривал этот тип с СКС. Он, видимо, и выкосил диких всех тут. Скорее всего, делает квест. Пикник со стрельбой или что-то в этом духе. Ой, у меня тоже есть вкусный этот квест. Настрелять кучу целую диких. Ох, как раз я этот с ВПО погуляю. Пошмаляю. И навык прокачается до 3-го. ПВПшник я не особо сильный. Ну, а диких пострелять — это одно удовольствие. Интересно, он здесь стрелял и ничего не лутал. Вообще не интересно лутать, что ли? Медицину не тронул. Точно. И тут все опечатано. Ежедневник. Еще один. И SSD. Хорошо. А вот и труп лежит дикого, да? Ну, где-то тут он наяривал приблизительно. Я, значит, не ошибся ни разу. Вот тоже с СКС. Четко в башняк ему. Он даже бота не лутал. Вот интересно как, а? А, нет, смотри.
Лутал, что ли? Что-то карман завис. Зависули, братули. Бывает такое. Карманы подвисают. Бывает рюкзак так подвисает. Не знаю, с чем это связано. Но дерьмо случается. Тут меченка есть где-то. Если он там не лутал, значит и меченку не трогал. Ну да, ножницы по металлу. И перегруз появился у меня. Куст. Да, чуть дальше уже какие-то глюки, силуэты начинают. Я не пойму, темнеет, что ли? Дело к вечеру уже. Вечереет. Лесопилку еще гляну, чтобы боты никакие мне в спину не зашли. Не лесопилку, это времянку в лесу. Палатку гляну вдоль воды. Главное, чтоб мне в спину никто не пришел. Светлоозерских сейчас буду пытаться отстрелять, то я начну залипать в прицеле. Там по чуть-чуть, по полметра выходить из укрытия. Выглядывать. Они же, зараза, блин, стреляют так, что белки в глаз со 100 метров. Вроде тишина, нет никого. Хорошо. Возле вот этой палатки, кстати, у входа прям может спавниться флешка USB. Но не в этом рейде. Ну, так, если... Этот до сих пор настреливает, прикинь, на доме диких. Если тут, короче, будете проходить, то... Ну, проходите мимо. По-моему, я знаю, где он сидит. Он там есть скала одна. Пока он позицию не поменял, давай попробуем. Подсечем его там. Один всего на локации стреляет и вроде бы недалеко. Давай воспользуемся, а, случаем. Попробуем выследить его. Вон там скала эта. Вот там примерно он сидел, возможно. Блин, не вижу. Не вижу, не видать, но... Может, он пошел труп осмотреть? Возможен же такой сценарий? Что-то где? Стрельни еще разок другой, а? Ботов не видать. Ну, он выкосил тут все. Подчистую. О, вот он. Готово. Я тебя выследил. Наконец-то я выполнил этот квест. Что
Чтоб я провалился. Наконец-то я его закончил. Ну, прости, братюня, что я тебя так нежданно в башняк, да еще и в спину. Жахнем Квасику за это дело. Обмоем выполнение квеста. О, нормально, теперь не обязательно ходить под таблетками. Мешок скину. Пойду погляжу, что у него там есть. Ну, он один. Один, и на одном и том же месте он пол рейда стреляет с СКС без глушителя, но так не делается. Так не делается. Либо глушитель брать с собой в рейд, либо, если стреляешь, то менять почаще позицию и оглядываться. На затылке третий глаз сотращивать. Здравствуй, Кузьмич. Вот она СКС, с которой он наяривал. И бот где-то ходит. Мешок полный. Ничего не помещается. Блок бы забрать. А, вот это вот 10 всего из 60. Можно выкинуть. И глок поместится. В остальном 9.18 не очень. Это херь какая-то. Все, в принципе. Нормально. Сейчас еще бота подкосим. И как раз у меня остается время сходить на лесопилку, подстрелить, попробовать светлоозерских. Если это удастся, то я смогу заскочить еще и папку забрать на 1, 2, 3. Основная, самая сложная задача на сегодня, да и вообще из квестов сегодня выполнена. Это хорошо, это радует. Значит, на завод не обязательно будет ходить. На завод можно будет пойти с пистолетом. Пистолет доделать. Мне там одного ЧВК еще осталось с пистолета подстрелить. Отличное начало дня. Просто вообще бомба. Жгут, аптеку. Энергия, гидрация по сотне. Энергетика можем жахнуть. Четвертый класс вверх. Очки бронесы. Ну, наверное, чего-то стоит эта штука. Сок. АБСки хотел забрать. Таблетки можно выкинуть. Пойдет? Да, и правда вечереет, темнеет уже. Надо бота этого отстрелить, который там угорал. А вон он бежит. По-моему, не попал я. Давай. Оп. Водолазм. Блядь, правда, кто-то мне там писал, очки не надевайте, это палево в тумане. Правда, прям два таких глаза, как на водолазе. Светятся. Все, тыл прикрыт. В тылу никого нет, ни ЧВК, ни ботов. Теперь надо быстренько двоих еще подстрелить. Двоих-троих даже. Там один обычный бот был. Один светлоозерский штурман. Если получится все это дело быстро сделать, то будет просто вообще бомбически. У него еще оптика, смотри. Ну, не оптика, штурмовой прицел такой. Нормательный. Так что, если что, можно будет с СКС запушить.
если с оптикой трюк не пройдет. Ну и где вы теперь? Это голова или бревно? Нет, это бревно. Вот такая скала теперь тут. Раньше надо было залазить на нее, а теперь тут земли насыпали. Здесь удобная такая позиция. Удобнее гораздо, чем с той стороны не стрелять. Ну, смотря где они, конечно, находятся. Че там, пацаны, где вы? О, вижу. Бляха-муха. Тормози. Попал, по-моему. Есть. Готов. Один светлоозерский. Уснул. Остался штурман. Блин, если штурмана сейчас успею завалить, тот бот вообще не проблема, я считаю. Ну? Давай, штурман. За пацанов, за своих. Выходи. Ах, или, может быть, с СКС? Сколько там? 20 магазин. Хороший магазин. Штурману хватит, наверное. Все, он спалил меня. Да откуда ты стреляешь-то, ну? Твою. Ай. Че тогда, отсюда грацанем? Пушнем его попробуем. Выцеливать у меня нет возможности его. Ой, да еще и БП патрон. Вообще нормально. Полный магазин. Попробуем. Таблетку сейчас жахнем. И через навесы туда. Сблизимся с ним. А нет. Он уже видит меня. Блин, я думал, он не увидит меня. Ага. Лупи, лупи. Лупи, лупи, лупи по камням. Все? Перезарядка? Сука, где ты? Где-то как будто из ангара как будто стрелял. Ляха-муха, а? Что придумать, а? Что придумать? Да, он видит. Не пойму, где он находится. А, все, есть понимание. Он не в ангаре. Он перед ангарами. Перед ангаром там лес лежит. Доски. И он между ангаром и досками примерно. Точно. Есть! Я завалил его. Я завалил его, и время, красный таймер. Блин, еще бы минуточки 3-5, чтобы я успел еще подлутаться тут. Давай. Давай, показывай, чем богаты. Хорош. Хорош, слабый ключ. БТ патронов. Тут что у нас? Иголки. Ё-моё. Ё-моё, Беркут его заберем сейчас. Так, тогда СКС Кузьмича сбрасываем. Пусть он ему вернется по этому. По страховке. Мосинка тоже мне вернется по страховке. А вот магазин я зря выпотрошил. Ну ладно, уже поздно махать трусами.
Там один бот, в принципе, остался. Надеюсь, больше никто там не наспавнился. СНБ, не, не пойдет СНБ. СНБ это мы сами можем наварить. Так, быстренько, быстренько, быстренько. Надо папку успеть забрать и пару светлоозерских же еще лежит тут. А вон и бот подъехал. Да умри, а! Спасибо. А у этого и брать-то нечего. 3-го класса броня. Ну, блин, знал бы, да, в принципе, можно было и предвидеть, что, возможно, тут светлоозерские будут. Можно было бы побольше мешок взять. Да ладно, пойдет. Не за хабаром вытряхнулся в рейд. О, а здесь поинтереснее уже, смотри. Чик. А пушка куда делась его? И броник 4-го класса. Давай, наверное, заберем вместо моей бронеразгрузки. Разгрузку РПС заберем у него. Магазины вернутся по страховке, и бронеразгрузка вернется по страховке. И фак. Пошел я за папкой. А куда он дел? Неужели этот бот лутанул его? Ха, прикинь, бот лутанул того светлоозерского. Нормально, нормально. Давай-ка заберем лучше у тебя СВД, а? Капец ты шустрила, офигеть. Че еще у него староканил? А я думаю, что он, блин, без оружия пустой. А, ну тут тозовские магазины у тебя, да? Ладно. Быстро смотрю временки. Так. Нет, это не та временка. Тут у нас сейф. И, по-моему, это тоже не та временка. Деньги, деньги. Деньги, деньги. Деньги. Ох, сейчас как бы меня выручил этот старый выход с джипом. Как бы он меня сейчас выручил. Если бы там работала машина. Вон она, папка, вижу. Ложись. Хоп. Все, планы снабжения забрали, папку. Давай куртки помацаем. Может, ключик какой надыбаем. Деньги. Я бы полутал бы еще общак штурмана. Но у меня нет на это времени, и у меня места нет абсолютно. У меня и так полный рюкзак уже. Вынесем тогда, попробуем ключ штурмана. Он мне понадобится в дальнейшем для сдачи квеста, для егеря, по-моему. Егерь, по-моему, дает квест на убийство всех боссов. Ого, РБАК. Нормальный ключ. Вот, от егеря, короче, то есть егерю можно будет потом сдать по квесту этот ключик, если он с галочкой у меня останется, и я выживу. Так, где-то тут я еще видел. Вот она. Заберем мешок и аптечку. Так, у тебя ничего нет, да? Да, у него ничего нет. И штурман. Да. Нужно ничего... Просто бывает такое, что у него бывает спавнится, как его фамилия, Ледоруб. Но не сегодня. Очень надеюсь, что за Б014 выход будет рабочий. Очень надеюсь. Блин, у меня выносливость не восстанавливается, да? У меня перегруз. Точно.
Момент истины. Блять, ЗБ не работает. Твою мать. Бегом на окраину. Я успел. $14,940. Ни хрена себе опыта нагреб. Сколько бировец один остался. А, жетон я скинул, поэтому он не определяет ничего. Странно, раньше не обязательно было жетон выносить. Достаточно было просто посмотреть жетон и запоминал твой ЧВК. Кто это, никнейм, дистанция и так далее. Огромный рейд, конечно, получился. Огромный. Путь выживальщика сдаем, хладнокровный. И еще гора целая у меня квестов высыпалась, смотри. Путь выживальщика боевой медик. Поднять навык жизнеспособность до 5 уровня. Ой-ой-ой-ой. Убить 15 диких на локации лес, находясь под эффектом стимуляторов. О, прикольный квест. Люблю ботов постреливать. Путь выживальщика Филин. Уничтожить 6 диких в период с 21:00 до 4:00 без ПНВ и тепловизора. Блин. Интересно, ночной прицел можно будет использовать? Сдаем своего рода саботаж. Папку лыжнику. Проваливается у нас квест у терапевта, но зато у лыжника запас хороший теперь у меня. Вот, теперь мне егерь уже можно уровень-то 3 повысить. Что-то я затупил. Буду покупать на барахолке топливную присадку и продавать ее егерю. О, другой разговор. На 3 уровне лояльности у егеря я теперь могу выменивать ледоруб, кейс для гранат и сик-контейнер большушенный. 25 уровень уже скоро будет, я уже 24, можно пойти в убежище и заказать уже сейчас в арку дефибриллятора. Возможность такая есть. Сейчас докупимся. 5 часов. Нормально. Тряхнуть кассира. 203 ключ, 214, 220 ключи мне нужны будут. Берем запасные патроны, ключи все взял, все застраховал, поехали. Валим на таможню. Цель трехэтажное общежитие. 203, 214 и 220 кабинеты открыть, забрать то, что надо забрать, и свалить из рейда. Ох, и спавный, идти твою мать, блин, ладно, придется чесать сразу в общагу. Но могло бы быть и хуже на самом деле. Возможно, придется отбиваться от кого-нибудь в общежитии. Лезть я туда в любом случае буду лезть. Даже если там занято, даже если там засада, будем выстреливать, выбивать, выковыривать. Будем джубошить. Единственное, в трехэтажке мне не нужно идти на 3-й этаж, и это хорошечно. Потому что засады в основном на 3-м этаже устраивают, так как там меченка. А мне нужен 2-й этаж. 203 это как раз напротив. Блин, надо было и 204 ключ взять. Что-то я тупанул. Там же сейф. Ладно, сейчас все. Сейчас все увидите, если добегу. — 214, там ничего забирать не нужно, там просто опционально типа открыть его и все. Но там находится сейф, так что
Даже несмотря на то, что не нужно забирать ничего по квесту, мы заберем по луту. Вроде тихо. 203-й. Чемодан, точно. Четвертый ключ зря не взял, там сейф. Так, 214. Доллары. И все. Не густо. И 220-й. 220-я. Красавица. О, где-то тут, короче, все это. Добро. Здесь от ЗБ ключ спавнится. А вот письмо. Еще что-то должно быть. 203 кейс забрали. Ой, блядь, тут черт ногу сломит в этих квестах. Во, найти... А, еще что-то надо. Что-то еще надо найти. Ой, еще доллара. А, точно, флешка. Чик. Все, готово. Можно выходить. Да. Все, что нужно, я вытащил. Альонка, заберем. Альонка. Куртки еще гляну. Ох, мать твою, тут кто-то есть. Прискакал на огонек. Ладно, ладно. Вышел, блин, за хлебушком. Тоже на БП 76239. Ну, что-то он быстро меня в грудак распилил. Жестко. Ладно, достаем заначку тогда. Автомат. Я тогда, знаете, что сделаю? Я сейчас соберу ЧВК, пусть он отсыхает немножко, восстановится психика вся эта. Мне по квесту авторем для терапевта нужна еще одна свеча зажигания. Свечи зажигания можно найти где? Правильно, на развязке. На развязку двигану за дикого. Прошвырнусь по складской территории. Если буду недалеко, то и в ТЭЦ загляну. Там огромное количество ящиков с инструментами. И в этих ящиках с инструментами можно попробовать найти свечу. Если нет, то зайду тогда через Гашан. На полках посмотрю. Если и там не будет, то воли. Ну, короче, посмотрим, где заспавнимся. Посмотрим, сколько будет времени у нас. Ого, 40 кусков у меня в кармане. Только от скупщика, походу. Стрелок такой себе. 15 патронов всего-навсего на весь рейд. И бронежилета ничего нет. Да и спаун такой себе. Да хотя за дикого-то разницы особо нет. Какой там спаун. Нормально, нормально. Так, это где стреляли? Это возле Кибы примерно, да? Раз уж я в идее, то пойду в административку идеи. Там на полках, может, если никто ничего не лутал там. О, баджа. А, нет, спасибо, пожалуйста, я туда лучше не пойду. Хорошо, тогда старого плана придерживаемся. Я пойду по ящикам с инструментами.
посмотрю тут ящик и на ТЭЦ спущусь. Ой, блин, да тут чё, капец, 10 минут осталось. Ну точно на ТЭЦ тогда. Там 4 или 5 ящиков с инструментами есть, во-первых. Во-вторых, там есть полки, где может заспавниться. А, кого? Там даже больше, чем 4 или 5 ящиков. Тут еще в помещениях есть пару ящиков с инструментами. Вот, вроде пробежал, там нормально все. Все свои, как говорится. Что тут у нас? Ого, полный ящик. Ха, ППШ. Вот что, кого? Полет. Еще и почти полон. Вообще красота. Ну, поехали. Блин, красный таймер уже. Капец, когда лутать еще? О! Я пошел домой. Нормально, нормально. Хотя, подожди, что ты... Первый же ящик на ТЭЦ и свеча. Ой, нет, не буду я испытывать судьбу. Пошел я на выход. 9:35, сейчас красный таймер. Сейчас все щеманутся на выходы. И плюс сюда на ТЭЦ как пить дать прискачет кто-нибудь. Стой, тут этот есть. Тайник есть в кустах. Тайничок, тайничок. Что ты спрятал, тайничок? Пойдет. Ну и отвертку давай заберем тогда. Тоже 1015 за нее. Отвалят. Все, короче, я на выход. Интересный рейд получится, если получится выйти. Вдоль вот этого бетонного забора до конца. И все, я на выходе. Все, короче, я почти на выходе. Он дикий там какой-то идет. Хоп. Давай еще раз. Хоп. Слабак. Ну, это бот. Бота можно подстрелить. Чисто для опыта. А то фиг его знает, пробежку как засчитает. И галка слетит с моей свечи. Не найдено в рейде, не сдается по квесту. Сайга. Ну, заберем давай. Вот так вот. И еще тут тайник есть по пути один. Риск дело благородное. У нас же дикий. Голубых кровей. Пусть рискует. Блин, а с этим хантером можно будет, кстати, прогуляться на какую-нибудь локацию по отстрелке ботов. Ночной прицел туда присобачить. Что с глушителем. По филину, например, по квесту. О, САС-диск, хорошо. Акум. СМБ. Мусор. В половине. А так. Все нормально. Ну давай выйдем, и Дикий мне сделает целый квест. Один из самых долгих квестов. С поиском этих аккумуляторов и свечей. Аккумуляторы, если сварить можно, то свечи точно находить в рейде. Все, здорово получилось. Ай да Дикий, хорош. Все, выгружаем добришко. Еда к еде, деньга к деньге, хлам к хламу, медицина к медицине. Ну и сдаем самый гребаный квест, который... долго очень висел у меня. Все, зашибись. Все, поскакали. План тот же. Таможня. О, еще и время вечернее. Вообще круто. Страхуемся. Шансы на выполнение квеста увеличились. А, денег нет на страховку. Ну все, погнали. То же самое. Трехэтажное общежитие. Те же самые комнаты, те же самые предметы. Только теперь выйти надо как-то умудриться. Дойти до туда и выйти оттуда.
Ох, блин, это я на таможне. А, ни хрена я не на таможне. Ой, бляха-муха, какой отвратительный спаун. Я на мазутном хозяйстве, а мне чесать в общежитие. И там уже все сейчас будет занято, если я вообще выберусь отсюда. Короче, я тогда через забор прямо здесь перепрыгну. Ой, блядь, вон он уже бегает. Чудика. Тупо прямиком, короче, двиганул в общаге. Спаун просто вообще ни о чем. Хорошо хоть вообще не в каком-нибудь трейлерном парке, да? А обходить, тактикулить нет времени. Тут кто-то есть. Бляха-муха. А, лови лимонку. Угу. Здесь есть кто-то. И там есть кто-то. Их двое, что ли? На, держи, я пошел. Вот и нет гранат. Осталась одна слепа. Фиг с ним. Надеюсь, задержал их хоть немного. Тайничок можно попер... Хотя нафиг этот тайник сейчас, если в спину прибегут, и я сижу такой, что, бля, я тайник смотрю. А ну, тут чего у нас? Наследил кто? Или нет? Наследил. Сумка. Да, сумка была открыта. Кто-то вот-вот недавно тут прямо ее открывал. Ну, короче, две новости. Одна хорошая, другая плохая. Хорошая, что мы выяснили, что здесь кто-то есть. И будем поаккуратнее. Плохая, что здесь кто-то есть. Заряжаю магазин и вперед геройствовать. По-моему, кто-то в двухэтажке был. Или показалось мне? Но если кто-то есть в двухэтажке, то это хорошо. Значит, они не пошли в трехэтажку или еще пока не дошли, по крайней мере. Уже дошли. В трехэтажке кто-то сидит. Там засада. Как-то бы мне беспалевно внедриться-то, а? Никак. По-любому через лестницу придется заходить. Если будет тихо, то я смогу еще и с этой стороны в фойе, если что, занырнуть. Там холл небольшой. А то с той стороны, если я зайду, там просто коридор тупо. Как в тире, стрелять не хочу. Если зажму где-нибудь в комнате, то будет беде. Будет беда. Здрасте. Не ждут в прицеле уже хорошо. Значит, ребятки там на третьем этаже наверху. И тут тоже закрыто все. Как пить дать, наверху сидят.
220-я. Тоже закрыто. Ну, тут лутать не особо, там много чего. Куртка да сумка. Ради куртки сумки таскать ключ с собой целый. Такое себе. Так, и письмо надо забрать где-то. О, вот здесь. Короче, денек такой с нелетной погодой. И сегодня весь вечер льет дождь. Все рейды, в которых я был... 104-й. По-детски ключ. А вот 104-й, наверное, имеет смысл. Там потому что есть и куртки, 2, по-моему, штуки. Ящик с О, слышал, да? Ящик с инструментами. На 3-м этаже сидят. Запрыгнули там в комнате где-то. На кровать бесшумно. Где гад? Сидите, сидите. Сидят там, руки потирают, наверное. Сейчас этот дурачок там внизу полутается. Лута нам насобирает. Поднимется к нам. Меченку посмотреть. А может быть, кстати, там и эти самые. И заводские. Вполне возможно. Хотя нет, они... Уже матюкнулись бы что-нибудь. Ну все, пацаны, я погнал. Давайте, удачи. На даче. Сидите там, крысите дальше. Это что за хрен? Дикий. Нормально все. Так, понятно, шуманули. Надо чесать отсюда. Быстро. 3 тончики я заберу. Пожалуй. Поместится? Да, поместится. Вот так вот, вот так вот. Так вот. Так вот. Все, домой нафиг. Посмотрим, сейчас лодка контрабандиста будет работать или нет. Если будет работать, то вообще шикардосно. Про погоду сказал. Только-только устаканиваться стало. Хотя нет, еще крополеть дождичек чуть-чуть. Дождик. Ну, уже улучшается погода. Нормально. Блин, вообще зашибись. Я вытащил все это добро и выжил живой. Вышел живой из общежития. А где там сидят в засаде, смотрят, небось, друг на друга. Бам, еще и патроны лежат, нифига. БТ? Ух ты, бляха-муха, не работает, что ли? Ну, капец. Нет костра возле лодки, значит, не работает выход лодки контрабандиста. Тогда на нет, на ВС не пойду, на перекресток тогда пойду. ВСРФ там... Конечно, пару тайничков можно помацать. Плюс ящик с сумкой. Но, блин, там настолько открытая местность, что желание отсутствует палиться там. Я лучше тогда пойду, перебегу сейчас через канал. Еще и синюю времянку попялюсь. Если там ничего не лутано, можно будет и через гаражи посмотреть. Там куртки есть. Ящики оружейные. Короче, по шакалям еще. Децл, если... Не лутана, синяя сторожка будет. Если будет лутана, то сразу домой нафиг автоматом. По-моему, никто тут не был. Я случайно перезарядку нажал. Да, тут не было никого, походу. Переливчик.
Ну, раз ничего не лутано, пойдем в гараже смотреть. Обойдем через кушары, чтобы по открытой не светиться. О, бляха, тут все лутано, что ли? Серьезно, куртка открыта была. И ящик открыт. Все, тогда домой. Кто-то тут уже прошерстил все. Да, уже началась возня. Пошел я домой, короче. Опа. Твою мать. Ты что там, выходишь или что? Попал по нему. Ну, он выходит, видать. А, нет, не вышел. Это не выход у него. Ты кто? А, да это Дикий. Челоботище. Уф. Прекрасное завершение денька получается. Вот и пробелы заполним сейчас в рюкзаке и карманах. Что нашел? Брамит, хорош, скотч, ключ, пара мага. Да пофиг, все, заберем тогда. Ну все. А, нет, не все. Где тут? А, ну все. А, нет, не все. Ящик можно еще посмотреть. Если аккуратно. Ну, блин. Ну давай. Ну давай, ну чё? Да ёпта. Все, успеем. Подстрелил челобота, но без кузи. Тут выход у ЧВК. Главное, что я выжил в этом рейде. Парочку диких подстрелил. Это тоже частично покрывает квест от прапора, если не ошибаюсь. Так что все хорошо. И плюс еще и 2 квеста сейчас закрою. Для лыжника и для прапора. И 25 уровень я уже апнул. Так что должен еще и квест от егеря открыться, который с дефибриллятором. Сейчас поглядим тоже его. Блин, места-то нет, некуда выгружать, прикинь. Придется сейчас мне это все дело торговать, распихивать, торговать. Ну ладно. Это приятные хлопоты, когда схрон забит, и тебе надо поторговать. Как раз деньжат подфармим, а то 4000 рублей осталось всего. Поехали, товарищ прапорщик, забирайте, пожалуйста, кейс 203 комнаты. Что-то ценное, говорит, в комнате. 2 квеста он мне дает. Каратель. Уничтожить 15 диких на побережье, используя автоматы серии АКМ и анестезия. Пометить первое место торговли. А, все, понял. Этот квест смежный с квестом от терапевта. Тут мы передаем реагент часть 2, лыжнику улики и информацию. Реагент часть 3. Найти шприц с реагентом на заводе. О, ну как раз на завод с пистолетом пойдем. И скорая помощь открывается квест у егеря. ЦМС наборы хирургические у меня уже имеются, я их отложил. И портативный дефибриллятор, который варится у меня сейчас в убежище. Как сварится, так сдадим и этот квест. Круто. Патроны забираем в аккурат. Снайперские квесты поделать. Ну и вся любовь получается. Вот такой денек, короче, сегодня получился, господа и дамы. Надеюсь, выпуск вам понравился, потому что квесты сегодня бомбические сделали. Пишите, какие моменты наиболее скучные хотелось бы перемотать, либо оставляем все как есть. В общем, решать вам. А на сегодня у меня все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи. Увидимся, услышимся в следующем выпуске. До свидания.